Доброе утро, моя любимая страна. Новый день и новая история для вас. Если у вас такие породы, как мопс, француз, группа брахиоцефалических пород, эта тема, эта история, подсказка для вас. Данные породы страдают таким симптомом, как храп, таким симптомом, как апноэ. Такие пациенты тяжело дышат очень часто, они быстро утомляются и так далее, и так далее. Сегодня как раз тот день и та операция, которая устраняет данное генетически врожденное нарушение. Сегодня к нам приедет Алина со своим красавцем Бруно на операцию по устранению данной патологии. Первая операция будет на ноздрях, будут расширенные ноздри, потому что есть стеноз, сужение, которое мешает нормально дышать. Второе – это провисание мягкого неба, которое мы тоже устраним. Кому интересно, присаживайтесь, все расскажем и покажем. Наша история продолжается. Владельцы уже пошли домой держать кулачки. Бруно уже приехал на операцию. Как говорит хозяйка Алина, Брунчик. Брунчик уже настраивается, доктор уже настроен, и мы шагаем сначала в предоперационную, а затем в операционную. Вот такой вот легкой походкой Бруно идет в операционную. Наша история продолжается. Красавчик Бруно уже настраивается. Владельцы уже, наверное, дома настраиваются. И шаг за шагом идем вперед. Наша история продолжается. Идем вперед, и продолжение следует. Хотел бы, чтобы каждый из вас, кто смотрит, кто переживает, поддержали бы, пожалуйста, кулачки. Чтобы все прошло отлично, чтобы наш Бруно перенес операцию тихо и легко. Красавчик Бруно в прямом эфире потихонечку засыпает. Здесь вот катетер, мы его добавляем ему седативный препарат, и он в прямом эфире, вот прямо на ваших глазах, засыпает и входит в наркоз. Вот такой вот храп и вот такие вот сомкнутые ноздри у нашего красавца. После данной операции дыхание будет ровное и шелковистое. Для отчетности покажем, что такое брахиоцефалический синдром. Вот смотрите, вот такая вот шторка, вот такой вот палец заходит в зону надгортаника, это то, что там дальше, и провисает. И вызывает храп, хрюк, апноэ, одышку и вот некомфортное дыхание. Наша задача сегодня данный вот нарост удалить. Следующий этап операции – это интубационная трубочка. Вот такая трубочка, которая будет давать возможность всю операцию комфортно дышать. Наша операция подошла к логическому завершению. Есть начало, есть середина, есть вот такая вот часть. Смотрите, сейчас вот цвет покажем. Смотрите, мягкому небу ничего уже больше не мешает. Его там просто нет. Теперь вот такое окошечко, через которое наш Бруно будет легко и просто дышать. И мы перемещаемся в сторону следующей процедуры. Поднимите немножко глаза выше и посмотрите на ноздри, которые сомкнуты и которые тоже мешают нормально дышать. И наша операция теперь в этом формате, и тоже вам покажем. Наша операция продолжается. Это только, как говорят, первые штрихи, первые шовчики. Но вот разницу посмотрите на ноздрях. Одна ноздря, которая справа сомкнута, вторая такая большая, красивая. Через нее будет наш красавчик легко и просто дышать. И мы движемся далее. Красавчик Бруно пробуждается. Если вспомните, как он дышал до операции, послушайте, как он дышит сейчас. Дыхание ровное и шелковистое. Наша сегодняшняя история подходит к логическому завершению. У данной процедуры есть начало, есть середина, и есть та часть, когда мы отдаем наших красавцев владельцам. Как раз сейчас это и сделаем. Владельцы уже подъехали, а мы с Бруно идем навстречу им. Вот такой вот Бруно, огонек, летит. Вот такой вот парень. О, пописать, это всегда. Давай, Бруно, все смотрят в прямом эфире. Отлично. А наши владельцы находятся за дверью.
Сегодняшняя история – пример для тех, кто думает, делать или не делать. Ранее таких операций не делали. Имеется в виду, лет 15-20 назад такие операции только входили, как говорят, в моду, входили в ритм ветеринарных врачей. Сейчас такие операции очень часто. Также гудит тревога, как всегда последние несколько лет. При этом мы идем вперед, несмотря ни на что, и оказываем помощь разным красавцам, таким, другим, ежикам, ящерицам и так далее. На этом ставим точку и идем вперед. Будьте здоровы, хорошего.